Выбрать действительно пугающий или хотя бы качественный хоррор – задача не из простых. Каждый год выходят десятки фильмов, но далеко не все из них способны по-настоящему напугать. Один из надежных ориентиров – пользовательский рейтинг. Все ленты получили минимум 25 тысяч оценок и минимальный рейтинг 7,1 по IMDb, а значит, их как минимум стоит посмотреть. Здесь вы найдете и современные хиты, и необычные жемчужины жанра от психологических триллеров до классических хорроров. Привет, киноманы, вы на канале Shadow Tavern. Устраивайтесь поудобнее и приятного просмотра. 2-3 «Демон, приди» – австралийский хоррор, быстро набравший популярность благодаря нестандартной задумке и атмосферному воплощению. Группа подростков находит странную керамическую статуэтку в форме руки, с помощью которой можно общаться с мертвыми. Нарушив правила ритуала, они выпускают нечто гораздо более зловещее, чем просто духи умерших. Фильм впечатляет визуалом и звуковым оформлением, которые заставляют зрителя ощущать происходящее буквально кожей. Критики отмечают, что это одна из самых оригинальных и захватывающих работ последних лет, которая уже получила престижные премии, включая несколько наград АКТА и Сатурн. «Я – легенда» – постапокалиптический триллер, ставший классикой жанра и знаменитый, в том числе одной из самых эмоционально тяжелых сцен с собакой в истории кино. Уилл Смит играет ученого, который выжил после глобальной вирусной катастрофы, превратившей людей в кровожадных монстров. Теперь он одинокий житель пустого Нью-Йорка, стремящийся найти лекарства и других выживших. Фильм довольно удачно соединяет элементы хоррора, научной фантастики и боевика, оставаясь при этом эмоциональным и жутким одновременно. «Оно» — экранизация знаменитого романа Стивена Кинга, в которой зловещий клоун Пеннивайз охотится на детей городка Дерри. В роли демонического существа выступает Билл Скарсгард, чей образ мгновенно вошел в список самых запоминающихся злодеев хорроров, как и его поразительный грим. Фильм блестяще сочетает психологический ужас, эмоциональную глубину и отличную работу актеров-подростков. Она действительно очень хороша. Оно не только пугает, но и поднимает темы детских травм, страхов, запоминая зрителям надолго. Его огромный кассовый успех и любовь фанатов подтверждают высокую оценку зрителей. «Заклятие» – легенда Джеймса Вана, вдохнувшая жизнь в целую франшизу хорроров. Супруги Уоррена, известные исследователи паранормального, прибывают в старый дом, где нечто неизвестное преследует семью, недавно в нем поселившуюся. Используя приемы классических ужасов и вдохновляясь реальными историями, Ван создает пугающую атмосферу, которая держит в напряжении от начала до конца. Лента не зря занимает высокие места в различных рейтингах и списках лучших хорроров современности, став культовой для многих поклонников жанра. «Субстанция» – современный боди-хоррор с элементами социальной сатиры. Главная героиня – немолодая актриса, которая принимает экспериментальный препарат, создающий ее улучшенную и молодую копию. Эксперимент выходит из-под контроля, и вскоре обе версии героини вступают в пугающую борьбу за свое существование. «Субстанция» заставляет вспомнить лучшие фильмы Дэвида Кроненберга, мастерски используя элементы боди-хоррора, чтобы подчеркнуть тревожные вопросы старения, красоты и потери собственной индивидуальности. «Прочь» – фильм Джордана Пила о молодом афроамериканце, приехавшем познакомиться с родителями своей белой девушки. Казалось бы, обычный визит, но оборачивается настоящим кошмаром, раскрывая ужасные тайны, которые скрывает ее семья. Фильм пугает не столько сверхъестественным, сколько тем, как ловко и реалистично обнажает скрытые страхи общества и расизм, которые прячутся за фасадом нормальности. «Прочь» заслуженно стал одним из самых обсуждаемых и важных хорроров последнего десятилетия, получив признание критиков и зрителей. «Голубой слоненок» – египетский психологический триллер с элементами мистики. Главный герой – психиатр, переживший трагедию, вернувшийся к работе в клинике. Там он узнает, что один из пациентов – его старый друг, погруженный в странное и зловещее состояние. Фильм удивляет сочетанием глубокого психологизма и необычного визуального исполнения. «Голубой слоненок» не похож на привычные хорроры и заставляет задуматься о тонкой грани между реальностью и безумием. «Тумбат» – индийский фильм, соединяющий ужасы и мифологию, рассказывает о мужчине, одержимом поиском древнего богатства. Он и его сын погружаются в мрачный мифологический мир, где алчность порождает немыслимые кошмары. Сильная визуальная сторона, уникальная атмосфера и глубокий символизм делают «Тумбат» особенным представителем жанра. Лента стала настоящей жемчужиной среди индийских ужасов и обязательно к просмотру каждому поклоннику оригинальных и нестандартных сюжетов.
«Демон внутри» – мрачный триллер, в котором отец и сын Коронеры проводят вскрытие неизвестной девушки. Вскоре они понимают, что тело таит в себе нечто гораздо более страшное, чем просто необъяснимые медицинские феномены. Фильм пугает атмосферой замкнутого помещения, мрачной эстетикой и тревожной неизвестностью. Напряжение держится до последнего кадра, делая «Демона внутри» одним из наиболее эффективных фильмов ужасов последних лет. «Репортаж» – испанский псевдодокументальный хоррор, в котором съемочная группа становится свидетелем заражения жителей дома неизвестным вирусом. Фильм умело использует стиль найденной пленки, полностью погружая зрителя в происходящий хаос. Эффективное использование камер, реалистичная манера съемки и постоянное ощущение опасности делают фильм одним из лучших представителей своего поджанра – мокюментари и, несомненно, обязательным для любителей страшного кино. «Реинкарнация». Уже в своем дебюте Ари Астер показал, что способен напугать даже тех зрителей, которые уверены в своей хладнокровности. Реинкарнация начинается со смерти главы семейства, после чего родные начинают сталкиваться с чередой пугающих и необъяснимых явлений. Вскоре они понимают, что стали частью нечто зловещего, связанного с темными семейными тайнами. Фильм знаменит особенно мощной игрой Тони Коллетт, выложившейся на все 100%. Атмосфера постоянного нарастающего ужаса и жестокие моменты делают реинкарнацию одним из наиболее тревожных и пугающих фильмов последних лет. Он затрагивает страхи каждого родителя и глубоко осмысляет скрытую семейную боль, надолго оставаясь в памяти зрителей после финальных титров. «Я вижу», или, как вариант адаптации названия, «Доброй ночи, мамочка». Австрийский психологический фильм ужасов, получивший огромный отклик благодаря жуткой атмосфере и неожиданному повороту. Десятилетние близнецы живут в уединенном доме озера и встречают свою маму, вернувшуюся после операции на лице, которая теперь покрыта бинтами. Поведение женщины кажется им странным, и они начинают подозревать, что их мать подменили кем-то другим. «Я вижу» постепенно погружает зрителей в пугающую, мрачную и замкнутую атмосферу паранойи. Жестокость происходящего, психологические переломы персонажей и финальный сюжетный твист буквально обезоруживают. Фильм стал ярким примером европейского психологического хоррора, успешно объединив реализм и ужасную двусмысленность происходящего. «Одержимые злом». Аргентинский режиссер Дамиан Рунья уже зарекомендовал себя мастером жестокого и шокирующего хоррора, и «Одержимые злом» стал еще одним доказательством его таланта. В этом кровавом фильме трое местных жителей пытаются избавиться от тела мужчины, одержимого неведомой темной силой, медленно разрушающей его тело. Но зло не исчезает, наоборот, оно распространяется по всему городу, превращая жизни жителей в настоящий ад. Фильм показывает зло в его самой ужасающей, отвратительной и бескомпромиссной форме, без жалости, без всяких границ. Героями и жертвами становятся абсолютно все, включая самых беззащитных, стариков, детей и животных. Ужасающие сцены происходящего делают «Одержимый злом» одним из наиболее запоминающихся фильмов последних лет, действительно запоминающихся, и одним из тех, что способны шокировать даже опытных зрителей. «Собиратель душ». Фильм рассказывает историю агента ФБР Ли Харкер, которая начинает расследование старого и нераскрытого дела об убийце по прозвищу «Собиратель душ». Благодаря ее интуиции и чувствительности к скрытым деталям, расследование начинает продвигаться. Но чем дальше заходит Харкер, тем сильнее ее пугает связь убийцы с ее собственной семьей и нечто сверхъестественное, стоящее за всеми этими страшными преступлениями. Николас Кейдж в роли серийного убийцы сразу стал центром внимания аудитории, хотя под гримом его почти не узнать. Но фильм впечатляет и другими достоинствами. Атмосфера преступного триллера постепенно перетекает в пугающий мистический хоррор, и этот переход заставляет зрителей с напряжением следить за каждой сценой и вторыми планами. «Собиратель душ» обещает стать новой классикой жанра, которую будут пересматривать еще не один год. И, наконец, «Ведьма» — один из самых атмосферных и тревожных фильмов десятилетия. «Ведьма» переносит нас в холодную глушь Новой Англии 17 века. Семья, изгнанная из поселения за религиозный фанатизм, пытается выжить в уединенной хижине у леса. Но когда пропадает младенец, а животные начинают вести себя странно, в доме растет не только страх, но и подозрение, что дьявол рядом. Фильм не использует дешевые трюки. Он медленно, почти мучительно наращивает напряжение, погружая зрителя в безмолвный ужас, основанный на вере, отчуждении и внутреннем распаде. Роберт Эггерс снял эту картину с пугающей аутентичностью, используя архаичный английский язык, минималистичную музыку и естественное освещение, чтобы создать чувство настоящего исторического кошмара. И на этом у меня сегодня все. Спасибо, что смотрели. Если выпуск вам понравился, не стесняйтесь делиться ссылкой на него со своими друзьями, подписываться на канал и нажимать на кнопки под плеером. Обязательно заходите ко мне в соцсети, ссылки будут в закрепленном комменте. И до встречи в следующем видео. Пока.